Приветствую тебя на полезном канале. В этом видеоуроке ты узнаешь 5 способов применения подорожника, о которых ты не знала. Еще в детские годы мы часто слышали, если упал и ушибся, то нужно приложить к ране подорожник. Но кто знал тогда, что этому забавному совету есть научное подтверждение? И это не единственное лечебное свойство подорожника. В народной медицине для борьбы со многими недугами используют листья и семена, реже корни этого растения. А как именно, сейчас как раз узнаешь. Заживление ран. На самом деле сок подорожника ускоряет выход гноя из раны, снимает воспаление. На пораженные участки кожи прикладывают измельченные листья, что способствует быстрому заживлению порезов и язв. Улучшение пищеварения. Для улучшения работы желудка, а также кишечника советую следующий рецепт. В 250 мл кипящей воды добавить 3 чайные ложки измельченных листьев. Настаивать напиток нужно не менее 8 часов и принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день до еды. Лечение простудных заболеваний. Подорожник считается идеальным средством для лечения кашля и простуды. Например, при высокой температуре готовят травяные чаи, в которые добавляют сироп подорожника, мать и мачеху и немного малины. Средство от запоров. Нужно 5 чайных ложек семян подорожника залить 1/4 литра кипятка, дать настояться в течение часа, остудить, процедить и принимать до еды по 2 чайные ложки. Борьба с никотиновой зависимостью. Подорожник также борется с никотиновой зависимостью. Листья заваривают и пьют 3 раза в день. Несмотря на пользу, лекарственные средства из этого растения имеют ряд противопоказаний. Если человек страдает от повышенной кислотности желудка, то лечение подорожником проводить не стоит. А также лучше для начала сдать анализы крови, чтобы выяснить, нет ли склонности к тромбообразованию. Как бы там ни было, можно утверждать, что подорожник – это настоящая целебная трава. Перед применением подорожника проконсультируйся с врачом, ставь лайк под этим видео, подписывайся на полезный канал, нажимай на колокольчик и поделись полезной информацией со своими друзьями.